Дорогие друзья, вот мой новый объект, камин в доме. Вот так у нас он выглядит. Вот затопили. Проверяем. Вот так у нас все отлично работает. На мокрую, на сырую, на холодную растапливаю, проверяю, как работает. Все работает отлично. Клиент просто в восторге. Вот сами все убедитесь, что все выполнено качественно, профессионально.